З вами програма Наше здоров'я, то я її ведуча Ірина Шкода. 5 травня Міжнародний день боротьби за права інвалідів. В чому полягають головні порушення цих прав, зокрема у темі медичного забезпечення? Відповідь на це питання нам дасть один із досвідчених кіровоградських юристів за фактичним подіям, які відбуваються в Україні. Медичне забезпечення для Звичайних громадян і людей з обмеженою важливості воно існує за рахунок е, власних коштів, за рахунок місцевих бюджетів, за рахунок державного бюджету. Ну за рахунок власних коштів зрозуміло, що людина їх має, вона буде витрачати їх. Е, Об'єктивно, реально, правильно тут питання, яких нема. Виникає питання із належним використанням тих же самих державних коштів, державного бюджету. До речі, це найбільші кошти, які виділяються в нашій державі. І знову ж постає питання про чи ці гроші доходять безпосередньо до, на лікування інваліда, чи ці гроші надходять до лікувального закладу, а лікувальний заклад їх вже може витратити. Очевидно, і не зовсім чесно. Так, от, на сьогоднішній день ці гроші ідуть не на інваліда, а вони йдуть в лікувальний заклад. А лікувальний заклад їх може використати десь на комунальні платежі, може використати на щось інше і таке інше. Або, скажем, може купити якийсь там засіб для пересування для покращення роботи кінцівки, який фактично скажем там в Германії стоїть. Тисячу доларів, а вони купляються через посередника і платять за це дві тисячі доларів. І при цьому тисячу доларів ну умовно сказати, забирають крадуть собі. Так, ця вся схема вона повинна бути побудована по-іншому. Якщо людина має потребу і держава може її захищ... захистити ці потреби, вилікувати ці людину, так це повинно безпосередньо надходити на рахунок, який відкриває на моє переконання інвалід. Особа відкрива. От їй треба, наприклад, протезування, чи треба крісло яке зробити. Тоді ця особа каже, що я домовилася із такою організацією, установою, чи де там, що це буде така то вартість. І людина може домовитися, уговорити когось, щоб це була, можливо, вартість не ринкова, а можливо, нижче ринкової. То це право залежить від людини. Тоді гроші не будуть розкрадатися. І я пропоную от, установам. Громадським організаціям новодідем, оце питання дуже вагомо контролювати, тому що дивлячись на те, що зараз влада змінюється, вона ще не змінилася, Я сподіваюся, що вона змінюється і зміниться. Все одно знайдуться люди, які будуть ласи на цей кусочок грошей, і це треба змінити. Очевидно, треба внести зміни в цей закон, в який регулює порядок діяльності інваліда і державних установ. Надо внести зміни, надо внести зміни в державний бюджет, треба внести зміни в закон, який стосується лікувальних закладів, медичного забезпечення. Щоб це було зрозуміло і прозоро, щоб це могла будь-яка людина зайти і побачити через інтернет, як, як рухаються ці кошти, щоб ця людина могла побачити, якщо це закупається лікарство на допомогу людині, яка є з обмеженою можливості, то це можна було подивитися, що це лікарство, лікувальний засіб в аптеки стоїть там 100 гривень, чи його купили за 100? Чи купили за 150. А очевидно, якщо це в аптеці коштує 100, то це ж там роздрібна націнка є. А лікувальний заклад в цій ситуації його має можливість в оптовіка купити за 70 гривень. Елементарні речі, але це повинно бути прозоро, висвітлено і доступно. Тоді ми будемо мати і значно е, кращу підтримку цих людей через державний бюджет. А державний бюджет це ці гроші, які заробляє все суспільство. І дуже важливо ці гроші поділити по-чесному. Це. перш за все, должен быть в державе честный розподіл суспільно зароблених грошей, в том числе для людей с ограниченными возможностями. Звичайно, ця тема є досить глибокою, але суть її, на мій погляд, як найкраще передає вислів одного з європейських соціологів. Він пише, що цитую в Швеції нет поняття чоловіка інваліда є поняття общества інвалід, у которого лісниці слишком високі, а двері слишком узкі, щоб могли пройти всі. Взагалі, саме поняття люди з обмеженими можливостями є досить відносним і безумовно це помічають і психологи з лікарями, і філософи. Я до цих людей ставився б і запросив, запросив би все українське суспільство ставитися як до людей, які є. Трохи іншими в фізичних можливостях, які але ці люди є повноцінними громадянами, і вони повинні сприйматися всім суспільством, всіма державними органами, всіма посадовими особами, як такі люди, які мають такі самі права, передбачені конституцією, як будь-який як будь-який громадянин. А якщо людина, наприклад, там обмежена в якійсь фізичні, але вона має велику силу волі, то це не значить, що вона себе не зможе реалізувати. Очевидно, є багато прикладів, де люди якісь мають фізичні вади, але їхні сила духу настільки велика, що вони його реалізують і реалізують набагато сильніше, набагато краще, чим е, звичайні люди, наприклад, наші париолімпійці, або можна навести там приклади в якомусь іншому бізнесі, де люди із обмеженими можливостями реалізують себе. набагато значніше. Вони здатні організувати навколо себе людей, здатні даже створювати робочі місця і, так, і таке інше. 16-річний кіровоградець Доміан це людина, яка дивує з першої хвилини знайомства, натуральний блондин, незвичне ім'я і позитив, який він випромінює що секунди. І хоча підліток має серйозні проблеми з зором, він навчився не думати про погане, а навпаки, концентруватися на вдосконаленні себе. Плавнім займаюся 7 років Уже я участвую в Кіровограді, проводять соревновання, чемпіонат України. В других городах соревнования проводятся, мы ездим. Что дали Думяну занятия в бассейне, все его мечты стали реальностью. Ты ну, преодолеваешь себя, начинаешь, если тебе там уже больно, ты не можешь плыть, ты начинаешь терпеть, начинаешь стараться, укрепляешься морально. Интереснее становится жизнь. Дуже схожа траектория Доли и Олега Аршавы. Я, я как-то этим живу, просто живу тем, что тренируюсь. Нет тренировок, нет смысла жизни. Иду, даже если мне тяжело, я не хочу, и лень, я все равно иду. Знаю, що только так, только так стану сильнею знову чого та В Минулому Олег переніс чимало складних операцій, але тепер міцніше з кожним роком. Легче стало, ноги, не так болять, після, як то після води намного легше. До води тяжко, яка посадні рук та легше. Лікарі підтверджують, що спортивна активність і справжній ентузіазм здатні відкрити у людей з обмеженими можливостями дивовижний ресурс оновлення. Люди плавают, люди занимаются собой, люди развиваются, показывают другим, скажем так, что жизнь на этом не закончилась, что инвалидность находится не у нас в физическом теле, она находится у нас в голове. И только вот избавившись от вот этой вот навязчивой идеи, что все, для меня жизнь закончилась, и вступив в жизнь и дальше продолжая развиваться, они могут стать полноценными гражданами, не чувствовать ущемленности в себе. Ще одна повчальна історія кіровоградського студента Руслана. Вчиться на педагога, мріє стати тренером, має кохану дівчину, все в житті, як кажуть, окей. Але так не було завжди. І все через страшний діагноз ДЦП. Шестилітні я почав плавати і результати дуже швидко пішли вверх. Тобто в 10-11 я вже почав їздити на соревновання і так далі. начал завоевать, завоевать первые места. В 13 я выполнил кандидата в мастера спорта. Сейчас вот ближайшее соревнование 23 числа чемпионат Украины. Буду пытаться выполнить мастера спорта, потому что думаю, уже пора. Ну, и думаю, дальше заниматься серьезно. Что же самое происходит в организме человека во час возрастающих тренировочных навантажень? Во-первых, э, стимулируется э, сердечно-сосудистая система. То есть организм, все органы и системы получают больше питания. Во-вторых, идут импульсы от периферии идут в центральную нервную систему. Даже если нет руки или ноги, все равно импульсы как бы идут в эти отделы центральной нервной системы, и у вас получается стимуляция как коры головного мозга, так и периферической нервной системы. И это, скажем так, активирует, приводит в тонус нервную систему. И не только нервную систему, но и весь организм. То есть стимулирует работу полностью, полноценную работу всего физического тела. Пані Олена – тренер наших знакомых юных спортсменов – под такую теорию может привести массу прикладов с властной богатой практики. Плавание это самый оптимальный вариант именно для спортсменов с ограниченными возможностями. Почему? Потому что они находятся как бы в невесомости. То есть они находятся в воде, она их держит, и как бы вы сами заметили, что не видно, какие у них поражения. Когда они начинают выходить и идти по улице, тогда уже начинается заметно, что им тяжело передвигаться и так далее и тому подобное. Поэтому в этом плане им немножко, конечно, легче. Но сложность в том, что у нас спорт зависит от времени, то есть это проплывание на время. С каждым годом тенденция э, улучшения идет, то есть люди плывут все сильнее и сильнее, даже с такими ограниченными возможностями. Они добиваются все больше и сильнейших результатов, поэтому тренироваться надо больше, внимательнее, сильнее и готовиться к соревнованиям, и попадать куда-то, отбираться для того, чтобы сейчас отобраться, например, в сборную Украины на достаточно высоком уровне, уже показывать свой результат. То есть это где-то 10-15 место в мировом рейтинге на данном этапе. Поэтому им становится становится сложнее. И им уже нужно больше заниматься. Если раньше мы начинали занятия с трех раз в неделю, уже с более профессиональными детьми. То есть, если обычные дети приходят раз в неделю, когда есть возможность, когда привозят родители, это же тоже зависит от сложности. Если ребенок может сам, допустим, те дети, которые вы сейчас видите, вот вы только что с ними общались, им раньше очень трудно было перемещаться. Это у них реабилитация прошла настолько то, что они занимались спортом, что они уже достаточно неплохо двигаются, сами ходят, приходят на тренировки. А допустимо точно так же стали мы три рази в неделю. сейчас они вже займаються два рази в день, утром и вечером, і практично каждый день, даже в суботу. Власне, наші майбутні чемпіони, Олег Руслан та Доміан цінність спілкування усвідомили і без жодних сеансів психотерапії. Вони тепер вміють боротись за себе в цьому житті і чітко розуміють головні його неписані правила. Якщо сидіти на одному місці і не двигатися нікуди, от. Получать, не знаю, эту пенсию, которую и вообще никуда не стремиться, можно прожить всю жизнь в четырех стенах. То есть есть очень много детей, которые, ну, еле ходят, там, на колясках и так далее, и они еле передвигаются. Но когда они заходят в бассейн, вот, ну, наверное, на процентов 100, на процентов 90-100 это все пропадает. Они чувствуют себя... Э, как будто ну, глотнули глоток воздуха, понимаете? Э, вот, э, сильно меняются люди. Есть, для, ну, есть к чему стремиться, скажем. А я просто хочу пожелать им, чтобы не сдавались никогда, шли к своей цели, ну, какой бы она ни была, будь это там плавание, либо там работа. Не знаю, на дому работа, но ну, надо двигаться куда-то. Есть масса молодежи, которая вот при, при полном цветущем здоровье, допустим, наркоманы или там законченные алкоголики или еще что-то. Вот ваш взгляд на этих людей? Нельзя ли их считать больше инвалидами, чем кого-то физически? Ну, можно так сказать. Если посмотреть просто на наших ребят, которые достигают таких высот, выступают на таких соревнованиях, дерутся за каждый миг жизни и борются за то, чтобы чувствовать себя в обычном обществе нормальными такими же людьми, как все остальные, и сравнить с этими, которые все имеют и не пользуются этим, и не ценят то, что им дает природа и Господь Бог, то, конечно, да, можно считать, что они намного хуже, чем наши. Наши уже люди, а они Наоборот в обратну сторону двігається. А тепер кілька хвилин дещо шокуючого відео, після якого продовжимо розмову про можливості людини. Я не, був готов. У мене ніколи не було готов. Я очень благодарен, что у меня есть вот это вот куриное крылышко, вот здесь. Люди теряют голову от ужаса, когда видят меня впервые. Это было так круто. Я был на вершине водяной горки, совершенно один. Все, кто был внизу горки, естественно, ждали, когда же спустится очередной человек. А вот и я. И они обалдели. Они смотрели вот так. Я в этот момент еще для прикола посмотрел на себя с видом типа «Эй, что со мной произошло? Куда подевались руки-ноги?» Временами я смотрел на свою жизнь и думал, я не могу делать то, или я не могу делать это. Ты продолжаешь сосредоточиваться на вещах, которые хотел, чтобы у тебя были, или на тех штуках, которые ты хотел бы, чтобы с тобой не случались. Ты как бы забываешь о том, что у тебя есть на самом деле. И кажется, не было в моей жизни момента, когда я повторял, я хочу, чтобы у меня были руки и ноги, я хочу, чтобы у меня были руки и ноги, я хотел бы, чтобы у меня были руки и ноги. Потому что хотения и мечты не помогут. Но то, что я увидел, открыл для себя, это некоторые ключевые принципы. И первое, что я увидел, это способность быть благодарным. Когда мне было 8 лет, ну, я как бы подвел итог своей жизни и подумал, я никогда не женюсь. У меня никогда не будет работы. У меня никогда не будет жизни полный смысл. Но каким же мужем я могу стать, если я даже не могу держать свою жену за руку? Это ложь думать, что вы недостаточно хороши. Это ложь думать, что ты ничего не стоишь. Хладрига! Я не чувствую рук! Я люблю жизнь. Столько людей приходят и спрашивают: почему ты так много улыбаешься? А я им в ответ: Ну, это длинная история. Но в то же время история очень простая. Понимаете, иногда в жизни очень трудно улыбаться, проходя через то, чего ты не знаешь, ничего не понимаешь, и не знаешь, переживешь ли. Проходишь через бури своей жизни и не знаешь, сколько эта буря продлится. Возможно, у меня нет рук, чтобы держать за руку жену. Но когда наступит время, я буду способен держать ее сердце. И мне не нужны руки, чтобы держать ее сердце. На этом видео я делюсь жизненным опытом. Как мне удалось справиться с вызовами судьбы, трудностями, как я получил в жизни новую перспективу, быть благодарным, мечтать дерзко и по-большому, и никогда не сдаваться. Я говорю с детьми, молодежью и взрослыми о ключевых вещах и выводах, которые я использовал в своей жизни, которые дали мне силы преодолеть все, что встречается на моем пути. Видеоряд показывает, что там есть э, о том, что э, отсутствие всех конечностей у человека. Даже это... Патология не подразумевает под собой то, что человек не может заниматься собой. Зрозуміло, что суворий диагноз и фактическая инвалидность какого-то це это вещи объективные. Но кто сказал, что при физических вадах жизнь не можно наполнить позитивом? Спорт, активный способ жизни – вот что даст вам новое відчуття реальности и новые шансы проявить себя в суспільстві. Нам физическое тело, всем людям, дано прежде всего для движения. И наличие каких-то дефектов физического тела не подразумевает под собой, что эта физическая активность должна быть ограничена. То есть, если даже человек является инвалидом, неважно какой группы, физические движения, физкультура, спорт являются составляющей его реабилитации. Поэтому в каждой ИПР прописывается, то есть есть отдельная глава занятия физкультурой и спортом, где прописываются необходимые инструменты для занятия физкультурой и спортом, какие физические нагрузки он может выполнять и какие ему рекомендуются для восстановления своего физического состояния. Может ли он заниматься, хотя в принципе особых противопоказаний таких вот, чтобы вообще не заниматься собой, нет. Тось, все вирішується, який об'єм може виконувати той інший інвалід, і так, щоб це не нанесло йому вред. Ще один не менш цікавий та фаховий коментар у темі важливості спорту та фізичної реабілітації для покращення якості життя людей з обмеженими можливостями. Ми отримали від Олександра Сторожевського, відомого в Кіровограді, реабілітолога та Остеопата. появилось такое направление последние несколько лет, это реабилитологи. То есть это моя специальность, это моя основная работа. То есть после медицинская работа. После медицинская работа с людьми с ограниченными, так сказать, возможностями. В чем она состоит? Здесь три основных направления. Это психологическая реабилитация, это физическая реабилитация – и прежде всего это социальная реабилитация, потому что люди, которые имеют ограниченные возможности, они имеют скажем, способность или свойство закрываться внутри себя. И вот это вот угнетает их вот этим внутренним состоянием. И очень важно реабилитолог выстроить вот эту всю программу после той программы, которая прописывается докторами, выстроить эту программу, чтобы человек мог быть полноценным и мог вернуться в нормальный социум. Понимаете, здесь и психологическая поддержка, здесь и физическая спорт, безусловно, спорт, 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 спорт. Но опять-таки спорт должен быть в разумных пределах и под каждого инвалида он должен быть расписан индивидуально, потому что у каждого свои проблемы и у каждого свои ограничения. И обязательно эта программа должна производиться под наблюдением, обязательно. Через время с какой-то коррекцией, неделя, две, три, чтобы человек мог идти дальше, чтобы человек не чувствовал себя обузой для общества, для социума, а чтобы человек себя чувствовал полноценным человеком, полноценным э, членом общества. То есть э, человек был не замкнутый, человек был востребованный, человек был, в общем, человек мог жить полноценной в полную ножку полноценной жизнью в этом состоится смысл реабилитации и здесь спорт играет огромнейшую роль но опять таки вы понимаете здесь спорт <coughs> опять таки один из трех китов это физическое, психологическое и социальное. Вот это вот, если вот это вот три кита вот эти вот соединяются, вот это все соединяется в единое целое, тогда человек себя не чувствует изгоем, отторгнутым из общества. Он нужен для любого человека. Что самое главное в жизни? Что человек нужен не только самому себе, но еще и обществу. И общество нужно ему. Вы понимаете, это самое главное, чтобы человек мог жить полноценной жизнью и дышать на полную грудь. И спорт в этом отношении играет одну из весомых ролей. Александр, вот в вашей личной практике обращаются ли люди вот такие именно и работают ли системы на ваше наблюдение за Реабилитацией я занимаюсь в течение 9 лет. И э, люди с ограниченными, э, с ограниченными способностями, инвалиды, как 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 это называется, сложно. Кому-то просто надо говорить, что это люди с ограниченными способностями. Кому-то можно, вы понимаете, здесь еще вопрос этики состоит. Кому-то можно сказать это человеку, а кому-то нельзя это сказать. Человек может просто очень близко принять это к сердцу, и это очень тяжело. Да, да, работа идет очень идет, очень активно идет. Вот, допустим, у меня есть один из моих клиентов, я, я не люблю слово пациенты, один из моих клиентов, с которым я уже в течение, скажем, 7-8 лет э -э, работаю, мы с ним идем рука об руку, он последние несколько лет не выступает, э -э, у него врожденное ДЦП, но ему очень повезло, его родители отдали в детстве на плавание. І вот он потихонечку-потихонечку шол е тім путем, і он вырос до олімпійського чемпіона. Не єдине, не єдина ж до олімпійського чемпіона, та гордость нашої страны, это гордость нашого города, це Юра Андрюшин. Зрештою, ми не могли обійти увагою думку психологів з висоти їх досвіду. Що можна сказати про додаткові резерви людей з обмеженими можливостями, якщо вони є активними, займаються спортом, туризмом і живуть на позитиві. активный образ жизни, он действительно помогает справиться со многими про проблемами. Он дает устойчивость психики и такую стрессоустойчивость, потому что в психологии есть также такой постулат, как тело и психика – единая система. И если человек занимается спортом, то его психика становится более устойчивой, более сильной. Я лично видела по всему миру, это и Восток, Азия, Европа, они путешествуют абсолютно свободно. Везде в аэропортах есть службы. Везде во всех, скажем так, автобусах, поездах есть специально обученные люди, которые им помогают, и они ведут не просто абсолютно нормальный образ жизни, образ жизни здорового человека, а даже ну, общество не замечает о том, что этот человек здоровый, либо это человек колясочник, либо с какими-то другими проблемами. Лично меня удивила в Европе пожилая пара, когда мужчина и женщина, и мужчина, дедушка примерно 70-80 лет с кислородным баллоном абсолютно нормально заходили в туристический автобус для того, чтобы путешествовать. И явно было видно, что они не с этого города, не с этой страны. То есть люди приехали посмотреть другую страну, другой мир. Таким образом, расширяя свое мировоззрение, свою жизнь. Также в Бангкоке, где огромный аэропорт, один из самых больших аэропортов на востоке, многоэтажный, много и очень много людей, колясочников, маленьких людей путешествует, их встречают специальные люди, у них есть комнаты, где они могут себя обслужить. К сожалению, очень большая категория инвалидов отечественных, они зажаты, где-то заблокированы. Что вот, если вкратце сказать, как психологу, что им нужно, чтобы этот прорыв совершить, вот к тому, что вы видели, Всем людям а, прежде всего это действительно сказать себе что ничего невозможного нет это самое первое. Второе, я бы советовала все-таки находить людей за рубежом. В этом плане есть интернет, есть скайп. Инвалиды других стран, они очень открыты, и они ведут обычный образ жизни, несмотря на свои болезни, несмотря на свои какие-то жизненные ситуации. И просто следовать их примеру. То есть, ну, а однозначно начинать нужно со своего мировоззрения, со своих внутренних принципов. Это возможно и с общением. То есть коммуникации, примеры, они очень, скажем так, мотивируют на изменение своей жизни. Дякую, что вы были с нами. Бажаємо вам здоровья. До побачення.